1 марта 2017 года. Мы отправляемся на морскую прогулку. Сейчас мы идем на остановку к месту встречи, где нас подберет транспорт и отвезет в бухту Додунхай, в порт, куда мы будем выдвигаться. Сейчас мы все покажем. Вместе с вами будем путешествовать. Так, нас привезли в порт, мы сейчас пытаемся загрузить на какой-то транспорт. Река Санья. Нам выдали VIP-браслеты какие-то. Мы теперь будем ходить по всему транспорту. По какому угодно этажу двигаться. Внизу полно, первый этаж забит китайцами. Здесь вот такая стоянка яхт. Очень красиво. Шикарные отели стоят. Утро, на улице, наверное, градусов 25. Прекрасно дышится. Так, река Санья, вот нам сказали, что мы будем двигаться туда, куда-то. В море далеко, минут 30 будем плыть. Так что вы отправляйтесь с нами. Так, мы начали движение. Национальный колорит такой, тайский. Внимательно приглядеться, видно парк. Олень повернул голову, скульптура соответствующая. Сейчас мы выходим в акваторию моря. Впереди здание 8-звездочного отеля на острове Феникс. Уходим в открытое море. Додунхай. Наиболее популярная такая у русских, наиболее популярная бухта. Здесь очень чистая водичка. Здесь проходят все дайвинги. Рыбу ловим на креветок. Пока счет 0-0. Директор стадиона уже говорил, что здесь рыбы нет, но мы не верим. Китайцы тоже пытаются вместе с нами ловить рыбу. Вот ребята с дайвинга приплыли.
ловим рыбу. Теперь наступило время веселого купания. Шведский стол, как всегда, начинается с толпы. Итак, экскурсия в море заканчивается. Мы прибыли из бухты Санья в бухту Дадунхай. Здесь накупались. Здесь же прошло небольшое такое ныряние, которое у них называется дайвинг, хотя это, наверное, скроллинг. Сейчас время 3:30. Мы будем выдвигаться назад в бухту. Ну, вот такая, то есть покормили, обед был вкусный, еды много, можно было брать добавки, то есть пиво бесплатное, вино бесплатное, можно было купить сладкие какие-то печенюшки, можно доширак даже купить, приобрести. Поэтому, ну, очень интересно на такой большой яхте покататься по морю. Поэтому судите сами, стоит ли это все 450 юаней или нет, это уже на ваше рассмотрение. Еще вам немножко обзор бухты Дадунхай и